Всем привет! Сегодня я хочу сделать себе карбокситерапию, а вам покажу, как я ее люблю. Это очень корыстная процедура, очень классно для нашей шкиры, очень классно увлажняет, убирает пигментные пятна, трошечки помогает с мелкими борщинами борется з сухостю кожи, з акне, постакне. Так що дуже классная процедура. Колись до декрета я робила у косметолога, ходила раз на тиждень косметологу, она мне робила карбокси, А коли вийшов декрет, я роблю все сама. Всі процедури косметичні я роблю сама. починаючи від масок елементарних, альгінатних, і заканчиваю э, трошечки ін'єкційними процедурами. Ось, насчет карбокситерапії. Дуже-дуже-дуже класна. Це не реклама, це мій личний досвід, який я... хочу рассказать и поделиться с вами. Ось, э, значит, карбокси терапия я рублю ось такой фирмой Лабик. Это итальянский производитель. Мне дуже нравится именно карбокси. В прошлом видео я вам показывала, что у меня есть гель, э, дуже дуже типа классный, увлажняющий. Но я его не зрозумела. Вин не, э, так скажем не дуже помиг и я и он стоит у меня на полочке и все ось и давайте начнем прежде чем пробыть карбокситерапию нам треба очистить свое лицо николы даже если вы дуже сильно устали николы не ложитесь спать э, с неумытым э, лицом дуже, вот даже вы запоминаете, если дуже-дуже вот важко, сильно устали, умойте свое лицо, уберите старый макияж ваш, и шкира на сранку вам скажет дякую. Я завжди умываюсь с холодной водой, уже роки 18, и такой водой прям иду, я никогда не убываю с теплой водой, только холодный, потому что теплая вода на меня это одразу ось на щеках появляется э, шелушение. Вода дуже сушит мою шкиру. Ось. И давайте начнем. Зараз я буду увывать свое лицо и трошечки разбавлять с вами. Э, хочу э, трошечки... Такой эксперимент провести. Ось У меня мицеллярная вода от Ифраше, а це от Эвелин. Значит, одну сторону я протру Ифраше, покажу, как она очищает мицеллярная вода, а другу от Эвелин. Давайте спочатку начнем от мицеллярной водички. У меня трошечки замышлилась мицеллярная водичка от Ифраше. А, умоем лицо. А я вам буду рассказывать, с чего же я вирішила, что я люблю сама и так личично, что я не хожу к косметологу. Ось, Когда я народила мою младшую доночку Даринку, что ну, во время вагетности я не ходила к косметологу, я не ходила вообще никуда, ни на маникюр, ни к прихмахерскую, не красила, не стригла свои волосы. Ой, у меня тоже такая важка вагетность была. И когда я дородила, буквально месяц был дориночки, и мы решили Дариночку покрестить. И я, случайно, захотела трошечки провести себя в порядок. Я же приш... пошла в парикмахерскую, подстриглась, покрасилась и решила пойти за сколько времени к косметологу, срубить чистку обличия и там посмотреть, какие косметолог, может быть, еще какие косметологические процедуры срубить. Ось. И Значит, пришла, я выбрала косметолога, нужны классные отзывы, вообще такая шикарная, она мне понравилась, как она сделала мне чистку облича, и я же у нее попросила, давайте сделаем так, чтобы вот моя шкира трошечки оживилась, у меня вот, вот тут вот была сухая шкира, вот здесь вот сухая, давайте сделаем так, чтобы моя шкира трошечки оживилась какую-то процедуру. И она мне посоветовала процедуру би шкеры. Говорит, это очень классная процедура. Я вам советую э, хотя бы две-три процедуры сделайте. Вы так увлажните свое облысение и очень классно, такая моментальный эффект. Ну, я же сразу согласилась на эту процедуру. Давайте класс все, ось. И она в них, я как пам'ятаю, получается, на этой стороне она мне пробила 7 уколов и на цей стороне 7 уколов. Боже, чистку обличия она мне сделала дуже классно. Я когда встала, вышла от косметолога, не, вернее, встала, подошла к зеркалу. Боже, я себя не, уз не узнала просто. Я пришла как-то быть красивый человек чекает меня дома, сидит с пленочками, думает, сейчас жена придет такая вся классная, красивая. Я себе не узнала. Получается, у меня семь уколов вот, на этом лице. И получается, она каждый укол попадала мне в сосуд. И этот сосуд раздувался аж ось такие у меня вот, вот такие у меня были гематомы. У меня семь вот тут, вот тут, вот, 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 вот. А, вот здесь, вот, ну, короче, 7 колов у меня были, ось, такие гематомы, боже, я не знала, ну, заплатила кучу денег, пришла до дома, как я дошла, хорошо, что недалеко, как я дошла, я вообще не знаю, Муж, конечно, мне не узнал, был в шоке и сказал больше вообще не то, что денег не дам, я тебя не отпущу никакому косметологу, что это такое. Отправил жену свою нормальную, красивую, и она пришла вообще такая принцесса, и после этого я сказала, что все, я не буду ходить к косметологу, я научу все рубить себе сама. И после этого я роблю себе все сама. Я смотрю для этого есть интернет, все через интернет. И как-то я себе научилась и уже вот два с половиной роки я все косметологические процедуры, начиная от чистки лица, масок это даже не считается, пиликов, карбокси это без инъекционной процедуры и трошечки рублю себе инъекционные процедуры. Я уже научилась, я уже все, так что все возможно в декрете. Итак, я протестировала у вот эти две водички и скажу, что вот эта водичка от Эвелин, хотя вода вообще дуже дешевая, в 4 раза дешевле даже в 5 раз, чем и тоже классно Вот она, я когда очищала, она мне уже дуже мягко очищает. Вообще вот просто классно. Это жестче очищает. И на ватном ось посмотрите, больше загрязнения. Так что я колись користувалась Эвелин и сказала, что в этот раз я куплю себе Эвелин. Не буду покупать их на и купила Эвелин. Так, ви дуже тщательно вичищаємо, вообще, вот просто очень хорошо очищаем свой заложки своего макияжа. Вообще, чтобы дуже-дуже класно. Скоро мне треба робити чистку обличчя. Дуже багато закритих комидон. З цієї сторони у мене пігментні пятна. зимой мне удалось их от них избавиться. Я делала пилинги, я делала пасточки. А за рассветом солнышко светит, и они снова съявляются. Так что... А хотя какой-то косметолог, я читала косметолога, и она говорила, что пигментные пятна это не зависит, это внутри повышен уровень меламина и поэтому они выходят вот ось вот такие предметные пятнышки. Как что? Зараз я умою лицо холодной водой. Потом я вам покажу свое молочко для умывания. Потом умою лицо молочком для умывания. Было я свое обличье И зараз я вам покажу, умою я уже молочком. Вот у меня вот такое молочко от Кристины. Очень классная. До этого был гель от Кристины, а сейчас молочко. Трошечки я его беру. Кстати, вообще классно. Я обожню Кристину. Но как-то я трошечки разочаровалась, потому что я Кристину в течение полтора года забавляла. А это забавила на официальном сайте Кристина. И походу мне прислали подделку, потому что ну, я реально знаю, как э, ну, Кристина получается, какой у нее состав. Я уже вот просто, когда ношу даже на пальцы, чтобы быть свое обычае, я уже понимаю, что цель, это подделка. Так что тщательно сейчас вот так вот очищаем молочком. Нужно, оно нежная. Это мы очищаем нашу шкиру. Вначале вот так вот. Желательно вот эту зону, вот эту вот зону не трогать. Потому что она тоже нежная. Ось. Все, зараз я умою холодной водичкой. Все, я умыла, очистила. Теперь я Убиваю тоніком. тоник тоже взяла зволожуючий, цей тоник зволожуючий, тонізує і сужает пори. я колись їм користувалася потім я знову перейшла на кристину кристина кстати тоже вообще моя фаворитка Ну, цей тоник бюджетний і в ділі дуже класний. И вот так вот мы тонизируем нашу шкиру. Трошечки так потихонечку. Вокруг глаз мы не трогаем. Вот так вот мы тонизируем нашу шкиру. И залишаю буквально на 5-10 хвилин, чтобы шкира трошечки подышала. А потом будем делать терапию. Прошло 5 хвилин, и сейчас мы будем с вами делать карбокситерапию. Вот я откроется Маленький состав, 30 мл. Вот получается 3 пакетики. Каждый пакетик у нас про номеров 1, 2, 3 и я процедуру процедуре ровно. Тут есть инструкция в коробочке. Суфарбоксиотерапию я делю на 3 раза. Итак, сейчас ну, я разделю ее на 2 раза, а вообще на 3 раза. Значит, стоит она 490 гривен ну, получается по 240 гривен одна процедура. Зараз я не знаю, сколько она коштует у косметолога, так как я и не свертаюсь за косметолога. А мне она обходится одна процедура 240 гривен. Так, значит, первый пакетик. Итак, первый этап. Прочитала я зараз инструкцию, Инструкция на итальянской мове. И противопоказания к цей процедуре теж есть. Будьте уважны. Противопоказания там получается вагибность, кормление грудью, у кого гербис, травмы, шкиры. Ось такой вот гель. И равномерно получается заросеева. Но не вышло. Обходим область вокруг глаз. Трошечки щепит. Такой вообще прям аж все нормальная реакция, кстати. Когда трошечки идет по щипанию шкира. Равномерно вот так вот распределяем. цель гель. где у меня вот такие воспаления, воспалительные процессы, прыщики, то так хорошо щипит. Дуже классный. И корыстная ця процедура, но есть противопоказания. И цельный досвет. Я никого не призываю к целу. Цельный досвет. Я показываю, что мне допомогает. И в домашних умовах не обов'язково ходить до косметолога. Можно ее срубить самой. То есть, так После нанесли первый слой. Треба подчекать 5 хвилин. Потом смыть и нанести еще другой слой. Прошло 5 хвилин. Дуже сильно щипет Вообще такое. Ну, я уже привыкла к этому. А кто не привык, это нормальная реакция. Э, Арбокситерапия. Вот. А, Первый цель слой мы не смываем и наносим второй слой. Второй слой гель-активатор. Дуже корыстный для шкиры. Покращивает кровообег в сосудах. Улучшает состояние шкиры, снимает напряги. Дуже-дуже корыстный. Так. Зараз я вам покажу. крошечки так аккуратно. Ну, вот так вот. Ой-ой-ой, очень дуже сильно щипит. И может быть вам не дуже чудно, а такая аж щипит на шкире. Кислород. Тоже-тоже классно. Ну, щипет. Такая реакция происходит. Ой, вообще. Область вокруг очей мы пропускаем. Покраснение, цель, нормальная реакция. Когда мы, мы смоем, у нас не будет никакого покраснения. Мы после слова смоем на водничкой холодной и нанесем третий слой. Краснение, пощипание. Все реакция. Так ну, чтобы ни в коем разе не попасть в глаза. и тоже равномерно так. Все. Залишаем на 20 хвилин, потом смываем холодной водичкой и у нас третий этап завершительный. зараз я ретельно свое лицо и у нас залишился третий слой, завершающий слой. Сразу моего нанесу. все тягомается. Дуже-дуже классное обличе. Ось камера как-то не передает а я тулюсь в зеркало напротив, и мне тоже-тоже-тоже сподобается Вообще кожа такая упругая и натянутая. Ось Третий слой геля. То есть распределяю по все плавы. 20 минут, я спила свой последний слой карбокситерапии и ощущаю, что мое лицо уже такое классное. Водо трошечки посветлила. Ну, вообще обалденное ощущение. Камера не передает, а ось я дивлюсь зеркало, то вообще победный результат. Вообще супер. Зараз я нанесу успокаивающий крем для облыча с калороновой кислотой. И все. Ось у меня вот такой крем корейский с калороновой кислотой. Прям трошечки такая его консистенция. А в область обкола очей я нанесу специальный крем для области навколо очей. Ось вот и все. Ось вот я сделала себе карбокситерапию. Показала вам, как я рублю цель мой личный досвід. Я поделилась своим личным досведом. А вы уже дивитесь сами. И если вам вас мое видео, поставь пальчик вверх, подпишись. Всем щиро дякую, що були з мной. До скорих зустріч. Берегіть себе і запам'ятайте, що ви саме дуже гарна дівчинка. Пока!